Вовочки, вовочки, что ж це творится? Ну что, нашего бортуют, по-моему, костюмные не не, дверны. Не, не. Так починать с ним что-то, тему а ну, какую-то. Что ну, там происходит, дядька, Что выдувается? Там фон дер Ляйн уже приехала, заходит все с красной по высшему дорожке. Встреча по высшему разряду. Урсултуна подъехала. Там... Ось она выходы. Там все вояки ну, стоят. Караул с флагами. тут. Караул в белых штанах, все в белых так. перчатках. Почести отдают все. И сейчас все вот этих всем... Наипотужнейших лидеров европейских приедут, их встречают с красной дорожкой так. со всеми делами. Вот. И шо А наш Володя? Шо с Володей? Говорит, он только да наш... будет, нет. слышь, он только корол будет кричать и на заднем дворе там. не, да не, наш говорит и слушайте, смотрите, я эту всю не люблю. Так. Нах зах пох шмох. Эти красные Поэтому дорожки, да? Я зайду с черного хода. Не, дядька. Дядька, они ему отмолвали видно, на белую дорожку постелить. Ну, он говорит, все, я у меня есть своя тогда... белая дорожка, я ее Да. И через вот эту лужайку спокойно, как через простой... зеленую? Да, Ух. через зеленую ружайку пройдусь, подышу и зайду в овальный ваш кабинет. Блядь. Вопросов нет. Мне не надо эти почести. Я же вам не путин. Тут, и блядь. так. Слушай, он выпулился, до речи, уже показывает, что он в каком-то полукостюме. Вы как этот, полу -это когда, ну, один... знаешь, как полупокеры одеваются. Не Непонятно, футболочка. он чи в костюме, чи без костюма. Это чтобы же не засекли он под обычного гражданина всегда. Чтобы он пока до Белого дома бежать ну, будет, по чтобы избыли, пойдет что по где-то футболочка, где-то пиджачок. Слушай, что бывает? Они над ним издеваются, я тебе говорю, просто издеваются. Они, а нет, чтобы всему так одеть футболки, майки, встретиться, нормально ой, -ой, -ой посидеть. они ой, все волочки, одеваются какие-то костюмы, они да Это жах, слушай, просто жах. Ну, собираетесь вы, лидеры там многих стран, ну, оденьтесь на кто в ритузах, кто без ритузов кто в чешках, встретились, посидели, обняли шашлыки, разъехали. Поил это, поехал. Ну какие пиджаки, какие галстуки. Это уже прошлый век. Так тем паче лита, треба шорты, та труселя. Так у нашего штаны превращаются в шорты. Точно. Это же как в фильме было. Слушай, а этих и с почестями, какие там караул, ты вы стоите, кажут, что какие стандарты. У него стоит сразу. У него стоите, у кого стоите. какой-то южный какой-то вход, и как какой-то no. лидер войдет в Белый дом. No. Один и... наш лидер, он зайдет и с черного входа, зайдет, чтобы никого не беспокоить. И все стоят по стойке с трунгом. Что-то ведь Вовочки, Вовочки. Может, хоть после этой встречи все начнут нормально одеваться, в майках, в футболках ходить. Ну и, и вот эти, вот эти почести требуют все приходить. Да пропадает. уберите что их, так, что -то а? точно тошно смотреть. Что вон это, чевин ну за добрые трамплины, вот этих европейских лидеров. А да, ну он не надо никого дорожку. напрягать. А дорожка такая маленькая, ты такая маленькая. Наш тоже маленькая. Так даже вообще по лужайке будет идти. Так она-то огромная. Слушай, а, да, речи, он же любит по, по, зеленой лужайке. Сейчас же лето, он так покувыркается, покатается. Ну, где-то травка, где-то Где-то травка, где-то почухается. Это где червячок, где-то с природой на ты. Ну, где-то белка, где-то Где-то белочку где пимаю. Ну, что там, я то с собой до орального кабинета. Все. Давайте, тримаем, чекаем. Кулачки тримаем, хлопчики, я сейчас начнется. Потому что он с черной дырой. Сейчас ветер, я он не отступит ни на Он привык по черному. Ой, сейчас он Вен им всех раздаст, всем раздаст. Сейчас раздаст, раздача будет такая, что... Стреляйте, сейчас наш на всевышний вступает в бой! подойдет, Слушай, а раньше ломанулись они, раньше ломанулись. С их, их на 21 а они уже там сидят, ты подивись. А? а нашего нет. А нашего нет. А что что? Вовремя. Потому что ему да, Ну, потому что захмак. Он когда считает нужным, ну, да на ней придет. На полужайки идет. Вот так очки. Ну да вы, прибушки. Все, там в Америке, смотрите, если какой-то хлопчик по лужайке ходит, аккуратно. И смотрите, там где за углом бегает Гардоша, сейчас, адмирал. А, Он да, там высматривает, там что там происходит. Там секретные эти, у них у него агенты. Перед, перед. на переможки! <реку> і термінове доповнення. Зараз тільки що під час того, як наш прибуває до рального кабінету, запустили нову ракету, нашу гіперзвукову під назвою Розовий фламінго! Ой ой, ой та те що, що він витворяє? Та, там і притула, і пердула, і от і там всі сіли на цю ракету і полетіли. Все-таки є у нас балістика, рута все летить, псалет, і ще Розовий фламінго летить! О, що наш витворять під час цієї зустрічі в Вашингтоні. Чекаємо на потужного.